Ты знаешь, а чай с кем попало не пьют. Конечно, ведь чай – это личное очень. Тут нужен особый настрой и уют. Умение мысли читать меж глоточков. Без слов, с полувзгляда друг друга понять. Из полуглотка, а порой с полувдоха. В глаза заглянув, взяв за руку, сказать: «Пей чай, я с тобой, все не так уж и плохо. Тебе приготовить с лимоном сейчас? Есть мята, имбирь, мед, мелиса какой?» И я, утонув в глубине твоих глаз, скажу, как когда-то: «Хочу пить с тобой». Я снова спокоен, исчезла печаль. В душе воцарился покой и уют. Объятий тепло, на столе стынет чай, а правда его с кем попало не пьют.